السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Имя первого из подвижников, о которых я сегодня буду говорить, Хазрат Абу Малиль бин Ал-Азар, да будет доволен им Аллах. Имя его мамы было Умми Амр бинт Ашраф. Она была из ансаров из племени Аус. Ему посчастливилось участвовать в битвах при Бадре и при Ухуде. Согласно одним повествованиям, его брат Хазрат Абу Хабиб бин Азар тоже участвовал в битве при Бадре и во всех других битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Имя второго сподвижника Хазрат Анас бин Маас Ансари, да будет доволен им Аллах. В некоторых повествованиях его имя записано как Анис. Он был из числа ансаров из ветви племени Хазрач Бану Наджар. Имя его матери было Умми Уннас бинт Халид. Он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, битве у Рва и во всех других битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В битве при Ухуде вместе с ним участвовал также и его брат Хазрат Убай бин Маас. В повествованиях есть несовпадение относительно его смерти. Согласно некоторым повествованиям, он умер в период халифата Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах, а согласно другим повествованиям, Хазрат Анас бин Маас и его брат Хазрат Убай бин Маас стали мучениками в битве у колодца Мауна. Имя следующего сподвижника Хазрат Абу Шейх Убай бин Сабит, да будет доволен им Аллах. У него была кунья Абу Шейх. Он был из ветви племени Хазрач Бану Ади. Согласно некоторым повествованиям, кунья Абу Шейх была куньей его сына, а не его. Имя его матери было Сахта бин Харса. Он был братом Хазрата Хасана бин Сабита и Хазрата Ауса бин Сабита. Хазрат Абу Шейх Убай бин Сабит
участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде, и он погиб мученической смертью в битве у колодца Мауна. Есть разногласия относительно того, участвовал он в битве при Бадре или нет. В различных исторических книгах написано по-разному. Например, в книге Ибн Хишама написано, что он умер до прихода ислама, и в битвах при Бадре и при Ухуде участвовал не он, а его сын Хазрат Абу Шейх бин Убай бин Сабит. А с другой стороны, Ибн Хишам включил его в число участников битвы при Бадре. О его смерти говорится, что он погиб мученической смертью в битве у колодца Мауна. И есть также повествование, что он погиб в битве при Ухуде. Есть также повествование, которое сообщает нам о том, что сподвижником, который погиб при Ухуде, был не он, а его брат Хазрат Аус бин Сабит. Имя следующего сподвижника Хазрат Абу Бурда бин Нияз, да будет доволен им Аллах. У него была кунья Абу Бурда, и он был известен по своей кунье, а его имя было Хаани. Согласно некоторым повествованиям, его имя было Харис, а согласно другим Малик. Он был из рода Бали, племени Бану Хаза. Хазрат Абу Бурда был дядей по матери Хазрата Бара бин Азиба. Но согласно некоторым повествованиям, он был его дядей по отцу. Он был участником второй присяги при Акабе. Он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, Урва и во всех других битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В день победы над Меккой знамя племени Бану Харса держал Абу Бурда. Когда сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Абу Аббас и Абу Бурда приняли ислам, они разбили идолов племени Абу Хариса. Хазрат Абу Амама, да будет доволен им Аллах, передает, что когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, собирался отправиться на битву при Бадре, то Хазрат Абу Амама тоже собирался отправиться на нее вместе с ним. Но его дядя Абу Бурда бин Ния сказал ему: «Оставайся для служения своей матери». Хазур объясняет, его мама была больна, и поэтому его дядя сказал ему: «Оставайся». У Хазрата Абу Амама было сильное желание воевать ради защиты ислама, поскольку это была первая битва, и поэтому он сказал: «Вы говорите это мне, но она также и ваша сестра, оставайтесь вы». Когда об этом рассказали святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приказал остаться Хазрату Абу Амаме, а Хазрат Абу Бурда отправиться на битву. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вернулся с битвы, мама Хазрата Абу Амама уже умерла, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прочитал ее заупокойную молитву. В битве при Ухуде у мусульман было только 2 коня. Один конь был у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его звали Ас-Сакф. А второй конь был у Хазрата Абу Бурды, и его звали Малафе. Хазрат Абу Бурда бин Нияз передает, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришел к некоторым племенам и молился за них. Но он оставил одно племя и не пришел к ним. У людей этого племени это вызвало беспокойство, и они начали спрашивать друг у друга: почему святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не пришел к нам? И когда они начали проверять вещи одного человека, то они обнаружили в них ожерелье, которое оказалось у него нечестным образом, и он скрывал его.
Они вернули это ожерелье, и после этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришел к ним тоже и помолился за них. Хазрат Абу Бурда участвовал во всех битвах вместе с Хазратом Али, да будет доволен им Аллах. Он умер в начальный период правления Хазрата Муавии. Относительно его смерти есть разные повествования, в которых говорится, что он умер в 41-м, 42-м или 45-м году по хиджре. Передается Хазратом Бара бин Азибом, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в день праздника Идуль-Адха, праздника жертвоприношения, после завершения праздничной молитвы обратился к нам и сказал: «Тот, кто совершает молитву так, как мы ее совершаем, и тот, кто приносит в жертву так, как мы приносим в жертву, тот поступает правильно. А пожертвование того, кто совершил его до молитвы, является пожертвованием только ради мяса, а не пожертвованием ради Аллаха». Хазур поясняет, то есть совершать пожертвование до праздничной молитвы подобно пожертвованию того человека, который совершает его только ради того, чтобы поесть мясо. Далее в повествовании говорится: услышав это, Хазрат Абу Бурда бин Нияз встал и сказал: «О пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, я совершил пожертвование до намаза. Я подумал, что сегодня день праздника, и поэтому я поспешил поесть сам и накормить свою семью и соседей». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Эта овца была только ради мяса, а не твоим пожертвованием ради Аллаха». На это Хазрат Абу Бурда сказал: «У меня есть хорошая крупная годовая овца, которая лучше, чем 2 овцы. Если я принесу ее в жертву, то этого будет достаточно от меня». На это святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Да, этого будет достаточно, но после тебя это не будет разрешено никому». Другие хадисы тоже сообщают нам, что, во-первых, пожертвование должно быть совершено после праздничного намаза, и, во-вторых, овца для пожертвования должна быть определенного возраста. Одним словом, в связи с тем, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что больше это не будет разрешено никому, Хазрата обетованного Мессию, мир ему, на одном собрании был задан вопрос: каким должен быть возраст овцы для пожертвования? И Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал Хазрату будущему первому халифу обетованного Мессии, чтобы он ответил на этот вопрос, и он сказал: у течения Ахле Хадис считается, что ее возраст должен быть не меньше 2 лет. Хазур поясняет, или как у нас принято говорить, у овцы должно быть 2 больших передних зуба. Одним словом, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал Абу Бурде, да будет доволен им Аллах, что от тебя примется жертвоприношение овцы 1 года, но в будущем овца должна быть не менее 2 лет. И это правило существует у нас в общине в виде фетвы, и об этом также сказал и Хазрат обетованный Мессия, мир ему. Следующий сподвижник Хазрат Асад бин Язид, да будет доволен им Аллах. Его отца звали Язид бин Аль-Факе. Он был из числа ансаров ветви племени Хазрач бану Зирик. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ибн Исхак внес его имя в список сподвижников, участвовавших в битве при Бадре вместо Асада Саад бин Язида. Есть разные мнения относительно имени Хазрата Асада бин Язида. Некоторые написали его имя как Саад бин Зайд Сайд бин Аль-Факе, а некоторые написали Саад бин Зайд. Имя следующего сподвижника Хазрат Тамим бин Яар Ансари, да будет доволен им Аллах. Имя его отца было Яар. Он был из числа ансаров из ветви племени Хазрач бану Джаддара бин Ауф бин Аль-Харис.
Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. У него был сын по имени Раби и дочь по имени Джамила. Его мама была из племени Бану Амр. Имя следующего сподвижника Хазрат Ауз бин Сабит бин Мунзар, да будет доволен им Аллах. Его кунья была Абу Шадаат. Имя его отца было Сабит. Его мать звали Сахта бин Харса. Он был отцом известного сподвижника Хазрата Шаддада бин Ауса. Он был из числа ансаров из племени Бану Амр бин Малик бин Наджар. Он принял ислам, приняв участие во второй присяге при Акабе. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Известный поэт Хазрат Хасан бин Сабит и Хазрат Убай бин Сабит были его братьями. Когда Хазрат Усман бин Аффан переселился в Медину, то он остановился у него в доме. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал побратимами Хазрата Усмана бин Аффана и Хазрата Ауса бин Ауса. О его смерти Абдуллах бин Мухаммад бин Аммар Ансари сказал, что он стал мучеником в битве при Ухуде. Но есть и другие повествователи, которые не соглашаются с ним, но они являются слабыми. Имя следующего сподвижника Хазрат Сабит бин Ханса, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Ганам бин Ади бин Наджар, и ему посчастливилось участвовать в битве при Бадре. Следующий сподвижник Хазрат Ауз бин Ас-Самид, да будет доволен им Аллах. Но он был участником битвы при Бадре. Хазрат Ауз бин Самид был братом Хазрата Убада бин Саамита. Он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде и во всех других битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал побратимами Хазрата Ауса бин Ас-Самита и Хазрата Марсада бин Убай Марсада аль-Ганнави. Есть повествование о том, что Хазрат Аус объявил зихар своей жене Хвале бинт Малик. Хазур поясняет, объявлять зихар, то есть называть свою жену матерью или сестрой, было доисламским обычаем арабов, и таким образом они делали своих жен запретными для себя. Ислам удалил этот обычай и объявил, что эти слова не могут заменить развод. Это является дерзостью, и за это должно быть возмещение. Хазрат Аус не выполнил это условие Корана и снова вступил в отношения со своей женой. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что это неправильно, и в качестве возмещения надо накормить 60 бедных. О зихаре Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: далее Хазур цитирует Коран на арабском языке.
Это означает, те из вас, которые называют своих жен матерями своими, неправы. Они им не матери, ведь матери их только те, которые родили их. И воистину, они, несомненно, говорят неподобающие слова и ложь. И воистину Аллах, несомненно, извиняющий, всепрощающий. А те, которые называют жен своих матерями, и затем возвращаются к тому, чтобы они сказали, то возмещение, освобождение одного пленника, прежде чем они коснутся друг друга, это то, чем увещеваетесь вы, и Аллах о том, что вы делаете, сведущий. А тот, кто не найдет пленника, то для него пост 2 месяца подряд, прежде чем они коснутся друг друга. А кто не сможет, то кормление 60 бедняков. Это для того, чтобы обрели вы покой, уверовав в Аллаха и посланника Его. Это пределы, предписанные Аллахом, а для неверных наказание мучительное. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, тоже перевел эти аяты Священного Корана следующим образом. От того, кто кого-то называет свою жену матерью, она не становится его матерью, потому что их матерями являются только те, кто их родил. Так что эти их слова являются неразумными и ложью. И Всевышний Аллах, извиняющий, всепрощающий. А те, которые назвали своих жен матерями и потом хотят исправить свою ошибку, то до того, как они прикоснутся к своим женам, они должны освободить одного пленника. Это является увещеванием Всевышнего Аллаха. И тот, кто не может освободить пленника, то до того, как он прикоснется к своей жене, он должен держать 2-месячный пост. И если он не может держать 2-месячный пост, то он должен накормить 60 бедняков. Хазрат Хвала бин Малик бин Салаба, жена Хазрата Ауз бин Самид, передает: «Когда мой муж объявил мне зихар, я пришла к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и пожаловалась на него. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал мне соблюдать богобоязненность и объявил мне, что я не могу быть его матерью, поскольку он является моим двоюродным братом. Но я продолжала настаивать на своем до того момента, как в связи с этим был ниспослан аят». Хазур дает объяснение. То есть святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Как ты можешь являться его матерью, когда ты являешься его женой, и он является твоим двоюродным братом?» Далее она передает: «Я продолжала настаивать на своем до тех пор, пока Всевышний Аллах не спаслал аят. Услышал Аллах слова той, которая припиралась с тобой относительно мужа своего». И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Твоему мужу необходимо освободить одного пленника. Это является приказом Аллаха в Священном Коране в качестве наказания за этот грех. И в следующих за ним аятах говорится о подробностях этого возмещения». На это она сказала: «Он не может освободить пленника, поскольку он является бедным человеком». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Тогда он должен держать 2-месячный пост». Она сказала: «Он в таком возрасте, что не может держать 2-месячный пост». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Тогда ему нужно накормить 60 бедников». Она сказала: «У него нет денег, чтобы дать подаяние». Затем она передает: «В это время святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, привезли мешок фиников, и я сказала: если вы дадите мне этот мешок фиников, то я дам ему второй». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Хорошо, возьми этот мешок и второй мешок, и накормите 60 бедняков. После этого ты можешь вернуться к нему». Когда рассказывается о жизни этих сподвижников, то вместе с этим решаются многие другие вопросы. Хазрат Ибн Аббас рассказывает, что первый зихар, который случился в исламе, совершил Хазрат Ауз бин Самид. Одним словом, это один из тех пределов, которые Всевышний Аллах установил для нас. Такие обычаи были и во времена Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и он сказал, что за это должно быть такое же возмещение.
Такой же случай был во время второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, и он тоже сказал, что возмещение за это такое, о котором сказано в Священном Коране. И если человек является бедным, то он может сделать только истигфар, молить Аллаха о прощении. Одним словом, это является пределом Аллаха. У некоторых людей становится привычкой, что из-за мелких вещей они начинают клясться Аллахом и делают запретными для себя своих жен. Возмещение за такие клятвы является освобождение пленного, соблюдение двухмесячного поста или накормить 60 бедных. Хазрат Аус бин Самид был поэтом. Он и Хазрат Шаадат бин Аус Ансари некоторое время жили в Аль-Аксе в Палестине, и он умер в городе Рамале в Палестине в 34 году по хиджре в возрасте 72 лет. Имя следующего сподвижника – Хазрат Аркам бин Аби Аркам, да будет доволен им Аллах. У него была кунья Абу Абдуллах. Имя его матери было Амима бинт Харис. Согласно некоторым повествованиям, ее звали Тамазар бин Хазим или София бин Харис. Он был из племени Бану Махсум. Хазрат Аркам бин Аби Аркам был одним из первых сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Согласно некоторым данным, до него приняли ислам только 11 человек. По другим данным, он был 7-м человеком, принявшим ислам. Хазрат Урва бин Зубайр передает, что Хазрат Аркам, Хазрат Абу Убайда бин Аль-Джаррах и Хазрат Усман бин Мазун приняли ислам одновременно. У Хазрата Аркама за пределами Мекки на горе Суфа был дом, который известен в истории ислама как Даре Аркам, дом Аркама. Даре Аркам, дом Аркама, это был тот дом, в котором святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поклонялся Аллаху вместе со своими первыми сподвижниками, принявшими ислам. В этом доме принял ислам и Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах. В это время количество мусульман достигло 40 человек. После принятия ислама Хазратом Умаром, да будет доволен им Аллах, мусульмане стали проповедовать ислам открыто. Этот дом был собственностью Хазрата Аркама, и после его смерти его внуки продали его Абу Джафару Масуру. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал об этом в своей книге Сирате Хатама Набиин, жизнеописание печати пророков. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подумал, что в Мекке должен быть центр проповедования ислама, в котором мусульмане могли бы совершать молитвы и без каких-либо препятствий проповедовать. Для этой цели нужен был дом, который стал бы центром ислама. И для выполнения этой цели святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, понравился дом одного новообращенного мусульманина по имени Хазрат Аркам бин Аби Аркам, который находился на горе Суфа. После этого мусульмане стали собираться в этом доме. Здесь же они совершали молитвы, сюда же приходили ищущие истину, и здесь же они слышали весть об исламе. Сюда же они приходили, чтобы находиться в благословенном обществе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и здесь же он проповедовал им ислам. По этой причине этот дом в истории ислама также известен как Даруль-Ислам, центр ислама. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, осуществлял свою миссию в этом доме почти 3 года. То есть с начала 4-го года и до конца 6-го года своей пророческой миссии он осуществлял свою миссию в этом центре ислама. Историки написали, что последним человеком, который принял ислам в Даруль-Аркаме, был Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах. И после этого мусульмане смогли открыто проповедовать ислам. После переселения в Медину святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал побратимами Хазрата Аркама и Хазрата Абу Талха Зайд бин Сахла.
Он участвовал в битве при Бадре вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал ему один меч из трофеев. Хазрат Аркам участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде и во всех других битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подарил ему также дом в Медине. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил его в качестве сборщика пожертвований мусульман. В истории также написано, что он был участником доисламского договора, участники которого обещали помогать бедным, и он известен как Хельфул Фузул, и участником которого был также и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Его сын Усман бин Аркам передает: «Мой отец умер в 53 году по хиджре в возрасте 83 лет. Другие говорят, что он умер в 55 году по хиджре. Есть также разногласия и относительно его возраста во время смерти. Некоторые говорят, что ему было 80 или чуть больше 80 лет. Он завещал, что его джаназу, погребальную молитву, должен провести Хазрат Саад бин Аби Вакас. Во время его смерти Хазрат Саад бин Аби Вакас находился в городе Акик, который расположен далеко от Медины. Марван сказал: как мы можем не похоронить сподвижника святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ждать того, который отсутствует и находится далеко, и не будем хоронить его до тех пор, пока он не придет? И он хотел сам провести его джаназу. Но Хазрат Убайдуллах бин Аркам не согласился на это и провел его джаназу только тогда, когда приехал Хазрат Саад бин Аби Вакас, и он похоронил его на кладбище Джанатуль-Баки. О нем есть повествование, что однажды он собирался поехать в Аль-Аксу, в Палестину, и пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы получить его разрешение на эту поездку. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил у него: «Ты едешь туда по своим торговым делам?» Он сказал: «Да станут мои родители жертвой за тебя, о пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. У меня нет там никаких торговых дел, и у меня нет там никаких других дел. Я только хочу совершить молитву в Аль-Аксе». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Одна молитва в моей мечети лучше, чем 1000 молитв в других мечетях». Хазур поясняет: то есть лучшая молитва – это та молитва, которая совершается в мечети пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, за исключением молитвы в Каабе. И в связи с этим он отменил свою поездку. Затем был сподвижник по имени Хазрат Басбас бин Амр, да будет доволен им Аллах. Согласно одним повествованиям, его звали Хазрат Басбас бин Бишр, а согласно другим Хазрат Басбас Джуни Ансари. Он был из племени Бану Сайда бин Кааб бин Хазрач. Урва бин Зубайр сказал, что он был из племени Бану Зариф бин Хазрач. Он участвовал в битве при Бадре и был из числа ансаров. Его также звали Басей и Басбаса. Он также участвовал в битве при Ухуде. Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Сирате Хатама Набиин» написал: при отправлении из Медины святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил Абдуллаха бин Умми Мактума амиром Медины. Но когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приехал в местность Рауха, которая расположена на расстоянии около 55 километров от Медины, то он думал, что Абдуллах бин Умми Мактум является слепым человеком, а армия курайшитов собирается напасть на Медину, и поэтому Медине нужен сильный правитель. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил Хазрата Абу Лабаба бин Мунзара в качестве амира Медины и сказал, что Хазрат Абдуллах бин Умми Мактуб будет имамом, но все административные дела будет решать Хазрат Абу Лабаба. Амиром Куба святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил Асима бин Ади. Находясь в поселении Роха, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил 2 сподвижников,
Хазрата Басбаса и Хазрата Ади бин Ади в сторону Бадра, чтобы они узнали о планах врага. Когда они пришли в Бадр, они остановились у колодца, набрали из колодца воды и стали утолять свою жажду. В это время они услышали разговор двух женщин, которые говорили о прибытии в Бадр каравана. В это время рядом с ними стоял один мужчина. После этого оба эти сподвижники вернулись к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и рассказали ему о том, что сказали эти женщины о прибытии каравана. Человека, который стоял рядом с этими женщинами, звали Маджи. На следующий день утром туда прибыл караван во главе с Абу Суфьяном, и он спросил у Маджи: «Ты видел здесь какого-нибудь шпиона? Если ты что-то скрываешь от меня, то будь уверен, что ты никогда не будешь в безопасности от курайшитов». Маджи сказал: «Клянусь Аллахом, я не видел ни одного незнакомого мне человека. В Ясрибе нет твоих врагов, и если бы я их увидел, то они не смогли бы скрыться от меня, и я бы не скрывал их от тебя. Но я видел двух наездников, которые остановились здесь». И он указал на то место, где остановились двое сподвижников, и где они посадили на землю своих верблюдов, и, попив воду, уехали. Абу Суфьян подошел к тому месту, где сидели верблюды, и начал прощупывать верблюжий навоз, и, обнаружив в нем финиковые косточки, Абу Суфьян сказал: «Клянусь Аллахом, этим кормят своих верблюдов жители Ясриба. Они приехали из Ясриба и были шпионами Мухаммада». Хазур поясняет: то есть посредством верблюжьего навоза он узнал, для чего они туда приехали, и сказал: «Они находятся очень близко», и поэтому он быстро уехал оттуда. В то время у арабов были свои методы. Относительно битвы при Бадре, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Сиратой Хатама Набиин» пишет: когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с войском своих сподвижников подъезжали к Бадру, то по какой-то причине, о которой не сказано в хадисах, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, посадил на свое верховое животное Хазрата Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах, позади себя, и поехал впереди своей армии. И проехав чуть дальше, он встретился с одним пожилым человеком, из разговора с которым он узнал, что армия курайшитов находится очень близко. Узнав об этом, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вернулся и отправил Хазрата Али, Хазрата Зубайра бин Аль-Авама, Саада бин Вакаса и по некоторым повествованиям Хазрата Басбаса впереди своей армии, чтобы они узнали местоположение армии курайшитов. Когда они приехали в долину Бадра, то они увидели, что несколько жителей Мекки из армии курайшитов пьют воду из источника. Сподвижники напали на них, взяли в плен одного бедуина и привели его к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В это время святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершал молитву. Когда сподвижники увидели, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершает молитву, они сами стали спрашивать у пленного бедуина о месте нахождения каравана Абу Суфьяна. Но поскольку этот раб-бедуин приехал с армией курайшитов, а не с караваном,
поэтому он не знал о месте нахождения каравана Абу Суфьяна, и он ответил: «Я не знаю о месте нахождения каравана Абу Суфьяна». Но Абуль-Хакам, то есть Абу Джахль, Утба, Шиба и Умайя находятся на другой стороне этой долины. Сподвижники, которые знали только о караване Абу Суфьяна и ничего не знали об армии курайшитов, подумали, что он намеренно скрывает информацию о караване. Некоторые из них стали его бить, он испугался и сказал им то, что они хотели услышать. А когда его оставили в покое, он сказал: «Я не знаю о караване Абу Суфьяна, но я знаю, что Абу Джахль едет сюда со своей армией, которая находится недалеко». Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, услышал это, он остановил сподвижников и сказал: «Когда он говорит правду, вы начинаете его бить, а когда он говорит ложь, вы оставляете его в покое». Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с мягкостью спросил у него: «Сколько людей в этой армии?» Он сказал: «Я не знаю точного количества, но их очень много». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил: «Сколько верблюдов они ежедневно режут, чтобы прокормить свою армию?» Он сказал: 10. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обратился к сподвижникам и сказал: «Если они режут по 10 верблюдов ежедневно, то это значит, что их 1000 человек». И их действительно было столько. Имя следующего сподвижника – Хазрат Салаба бин Амр Ансари. Он был из племени Бану Наджар. Имя его матери было Капша, и она была сестрой известного поэта Хазрата Хасана бин Сабита. Он участвовал в битве при Бадре и во всех других битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он был из тех сподвижников, которые разбили идолов племени Бану Сальма. Во время халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, произошла война Джаср, которая произошла на 14 году хиджры, или, согласно истории Табари, на 13 году хиджры. Эта война была против иранцев, и в этой войне обе армии, армия мусульман во главе с Абу Убейдой и иранская армия во главе с Бахманом Джазвия, стояли друг против друга на противоположных берегах реки. И для сражения нужно было построить джаср, то есть мост. И в этой связи эта битва получила название «Битва Джаср», то есть «Битва моста». Согласно некоторым повествованиям, Хазрат Салаба бин Амр Ансари умер во время халифата Усмана, да будет доволен им Аллах, в Медине. Имя следующего сподвижника – Хазрат Салаба бин Ганама. Согласно некоторым повествованиям, его имя было Хазрат Салаба бин Анама. Имя его матери было Джухайра бин Кайн. Он был из числа ансаров из племени Бану Сальма. Он был из числа тех 70 сподвижников, которые дали обет верности святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, во время второй присяги при Акабе. Когда он принял ислам, то он вместе с Хазратом Маас бин Джаблом и Хазратом бин Анисом разбили идолов племени Бану Сальма. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде и обрел мученическую смерть посредством руки Хабира бин Аби Вахба. Согласно другим повествованиям, он стал мучеником во время битвы при Хайбаре. Имя следующего сподвижника – Хазрат Джабир бин Халид, да будет доволен им Аллах. Он был из числа ансаров из племени Бану Динар. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Следующий сподвижник – Хазрат Харис бин Номан бин Умайя Ансари, да будет доволен им Аллах. Он был из числа ансаров из племени Ауз. Он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде и во всех битвах вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он был дядей Хазрата Абдуллаха Джубайра и Хазрата Фуада бин Джубайра. Он участвовал в Сифийской битве на стороне Хазрата Али, да будет доволен им Аллах. Следующий сподвижник – Хазрат Харис бин Анас Ансари, да будет доволен им Аллах.
Имя его матери было Умми Шарик. Его отца звали Анас бин Рафе. Его мама тоже приняла ислам. Он был из ветви племени Ауса Бану Абде Ашаль. Он участвовал в битвах при Бадре и в битве при Ухуде стал мучеником. Он был из числа тех нескольких сподвижников, которые в битве при Ухуде оставались на вершине горы Ухуд вместе с Хазратом Абдуллахом бин Джубайром. Следующий сподвижник Хазрат Харис бин Зайд Ансари, да будет доволен им Аллах. Согласно некоторым повествованиям, его звали Зайд бин Салаба. Он был из ветви племени Хазрадж Бану Зайд бин Харис. Он участвовал в битве при Бадре вместе со своим братом Хазратом Абдуллой. Его брату тоже снились слова азана. Затем был сподвижник по имени Хазрат Харис бин Асама, да будет доволен им Аллах. Он был из числа ансаров из племени Бану Наджар и стал мучеником в битве при колодце Мауна. Имя следующего сподвижника Хазрат бин Сухайб бин Синан. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал побратимами Хазрата Хариса и Хазрата бин Сухайба бин Синана. Он отправился на битву при Бадре вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но когда они добрались до поселения Ар-Рух, то он физически не смог идти дальше, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправил его обратно. Но при разделе трофеев битвы при Бадре он дал ему такую же долю, как и участникам битвы при Бадре. Хазур объясняет: он не принимал участия в битве при Бадре, но, посмотрев на его намерение и сильное желание, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, включил его в число участников битвы. Он был отправлен обратно по причине своего физического состояния или по причине болезни. Он участвовал в битве при Ухуде и был из числа тех сподвижников, которые остались на поле битвы, когда большинство сподвижников разбежались. Хазрат Харис дал клятву святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, быть преданным ему до смерти. Он убил Усмана бин Абдуллаха бин Мугира Мухсуми и забрал его доспехи и его меч. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вернул их ему в качестве трофеев. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, узнал о смерти Хазрата Усмана бин Абдуллаха, он сказал: «Вся хвала Аллаху, который погубил его». Хазур поясняет: он был очень опасным врагом-многобожником, который пришел на поле битвы при Ухуде полностью вооруженным, чтобы убить святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В день битвы при Ухуде святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил: что случилось с моим дядей Хамзой? И Хазрат Харис пошел искать его, и когда он долго не возвращался, за ним пошел Хазрат Али. И когда он нашел Хазрата Хариса, он увидел, что Хазрат Хамза стал мучеником. Оба эти сподвижника вернулись и сообщили святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о мученической смерти Хазрата Хамзы, да будет доволен им Аллах. Хазрат Харис рассказал: в день битвы при Ухуде святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда он находился в одной долине, сказал мне: «Ты видел Хазрата Абдуррахмана бин Ауфа?» Я сказал: «Да, я видел его. Он был под горой, и группа многобожников напала на него. Я хотел помочь ему, но я увидел святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и я пришел к вам». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Ангелы защищают Абдуррахмана бин Ауфа». Есть еще одно повествование, в котором говорится, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Ангелы воюют вместе с ним». Хазрат Харис рассказал: после окончания битвы я пришел к Хазрату Абдуррахману и увидел, что перед ним лежат 7 убитых многобожников. Я спросил у него: «Вы убили всех этих людей?» Хазрат Абдуррахман сказал: «Этих 3 убил я, а об остальных я не знаю, кто их убил». На это я сказал: «Аллах и его пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказали правду». Хазур поясняет: то есть ему помогли ангелы. Хазрат Харис участвовал в битве при колодце Мауна.
В то время, когда произошло это событие, и неверующие напали и стали убивать сподвижников, Хазрат Харис и Амр бин Умайя пасли верблюдов. В Сирате ибн Хишама в этой связи приведены имена двух сподвижников, Амр бин Умайя и Хазрат Мунзар бин Мухаммад. Одним словом, согласно некоторым повествованиям, когда он вернулся в это место, он увидел, что на нем сидят птицы, и он понял, что другие сподвижники были убиты. Хазрат Харис обратился к Хазрату Амру и просил у него совета. Хазрат Амр сказал: «Я думаю, что нам надо поехать к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сообщить ему об этом». Хазрат Харис сказал: «Я не уйду от этого места, где убили Мунзара». Затем он пошел дальше и вступил в бой с курайшитами и стал мучеником. Хазрат Абдуллах бин Аби Бакр рассказывает, что Хазрат Харис стал мучеником, погибнув от большого количества копий, брошенных в него врагами, и он стал мучеником с большим количеством копий в теле. Дай Аллах, чтобы уровни сподвижников, участников битвы при Бадре, постоянно повышались. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر